пригласить Игоря с Кристиной. И есть такое желание сердца поставить Игоря с Кристиной на достижение на Дьяконского. Проходите. Проходите. Дадим помолиться за них. их на Дьяконское достижение Игоря. Он муж одной жены. Поставить. Это еще не рукоположение, он еще не дьякон. Мы за ним сейчас будем следить, смотреть, как он. Как знаете, есть в церквях такая дисциплина, это замечание, это отлучение. Что то у кого-то есть еще освещение, это человек на освещение. А я так шучу, говорю, а еще есть и подозрение. <laughs> Смотрите, так. Это на подозрение. Я это шучу, конечно, чтобы так что Бог благословил, пусть Бог благословил, мы видим сердце Игоря, что это сердце служащее сердце слуги, и чтобы Бог благословил его в этом. Вы можете приклонить колени, конечно. Мы помолимся за вас. Отец Боже, мы молимся, Боже, за брата Боже, за его за жену, за его семью. Отец, мы молимся и ставим Игоря на нас. Достижение на дьяконское. Боже, благослови его чтобы Он служил Тебе, как написано, что ты служили Бог высшую степень во имя Иисуса, чтобы прилагал сердце Божие но ко всему то, что Он делает. Прилагал свое сердце, в этом было Его сердце во имя Иисуса Христа. Тоже, чтобы Он был полностью увлечен тем Тобою во имя Иисуса Христа. И чтобы Его посвящение Боже, оно вызывало ревность реабилитация, в реабилитации, люд... в же этого света во имя Иисуса. И вот Бог, как апостол Павел, сказать, подражайте мне, как я Христу. И поступайте по тому образу, как он, который видите во мне. Во имя Иисуса. Чтобы так и было. Во имя Иисуса Христа. А тебе за хвала. Наш вечный Бог, Отец и Дух Святой. Аминь.